В Украине три действующих эпидемии. Гепатита, спида и туберкулез. Три с половиной миллиона украинцев инфицированы гепатитом. Более 200 тысяч инфицированы спидом. Более 200 тысяч инфицированы туберкулезом. Кабинет министров и Верховная Рада приняла такой бюджет на этот год, что люди, по сути, каждый, кому поставят этот диагноз, обречен умереть. Каждому, кому ставят Бориса Диана, он приговорен. Сегодня прошла акция приговоренная. Здесь собрали под... более 100 пациентов, которые одели мешки и одели петли на себя, чтобы продемонстрировать, в каком положении они находятся в Украине. Каждый человек, которому ставят такой диагноз, по сути, обречен на то, чтобы умереть. Потому что нет лечения. И пациенты не готовы с этим мириться. Кабинет министров пошел наверное, на встречу. И люди инфицированы. Встретились с представителями кабинета министров. И мы достигли договоренности, что они выделят деньги на три программы лечения. Гепатит, СПИД и и с этого года дефицита в этих программах не будет. Мы, как пациентская организация, будем контролировать их обещания и смотреть до конца, чтобы их обещания превратились в деньги, а деньги превратились в таблетки. А таблетки спасли жизни людей. Это наша позиция, и мы ее отступать не будем. Нам много чего в этой стране обещали, но мало чего выполняли. И в данном случае для нас обещание это первый шаг для того, чтобы отстоять права пациентов на жизнь в Украине. Они выделяют деньги на 2, И 32 марта, по дети, компенсируют дефицит полностью, напишут программу по неподвижности украинцев в течение 1 месяца. И к концу месяца мы увидим то, что деньги выделят. И они подадут этот замк Верховный Совет Украины. И это, если эти обещания будут выполнены... Это впервые за все время независимости украинцев, у которых это заболевание, получили возможность выжить. Этого никогда не было вообще. Для нас это первый шаг. И мы понимаем, что надо быть для того, чтобы эти обещания довели до логического завершения. В нашей работе мы не ориентируемся на финансирование Каждый миллион, который мы выделим, мы измеряем десятками тысяч людей, которые математически предсказуемо умрут в Украине до конца этого года.